да, то есть Мгм. вот, допустим, там, не знаю, вот, ну, я там, допустим, в личной терапии разговариваю с девушкой, она говорит: "Ну вот, мы поругались, я начала собирать вещи, и вот я ухожу в ночь". Я говорю: "А зачем?" Она такая: "Да я сама не понимаю, зачем". Ну Мгм. вот, да, это у меня эмоция есть, причины я не понимаю, что делать я не понимаю. На утро я просыпаюсь, лес, медведи, да, как я здесь оказалась, да, ну, вот. А, то есть начинает, выходить на первое место то, чего нету, а, то, о чем не говорят.